Лідер комуністичної партії України Петро Симоненко знявся з президентської гонки. Це було його особисте рішення, яке підтримала і партія. Петро Симоненко вважає, що через військову операцію на Сході вибори не є вільними, адже продовжується силовий тиск на виборців і кандидатів у президенти. Петро Симоненко також пережив замах. Саме перед виборами влада намагається заборонити КПУ. Все це перетворює плебісцит на зрежисований фарс, переконаний головний комуніст України. Далі пряма мова. Многие наши товарищи, изучая ситуацию на месте и привозя эту обобщенную позицию в Киев для принятия решения, высказывались о необходимости снятия кандидатуры Компартии с участия в выборах президента. В условиях войны выборы не могут быть выборами, которые приведут к миру и согласию в украинском обществе. Есть противоборствующие стороны, есть разные позиции. И в данной ситуации они будут не разрешать вопрос, а наоборот углублять его по противоречиям, а тем более, когда льется кровь, людей убивают. Поэтому мы, коммунисты, подводя итог нашего обсуждения, приняли решение снять кандидатуру. Когда мы пытались выехать с территории телецентра, уже был заблокирован другой совершенно выход. Уже там бревна лежали, уже стояла машина, в которой определенные люди агрессивно выявляли свое желание. Они еще не знали, что я в этой машине нахожусь, запретить выезд этой машине. Нас догоняли по городу, нас пытались все время подрезать, создать аварийную ситуацию. И на красном сигнале светофора мы остановились. В этот момент заблокирована была машина. И уже молодчики в камуфляже, в масках, они начинают открывать багажники, вытаскивать биты, бутылки с зажигательной смесью. На окна бросают, бьют яйца, чтобы, если с щетками работаешь, что оно размазывает, сразу никуда не, не поедешь. Прокалывает переднее правое колесо, Любой водитель знает, что если правое переднее колесо проколото, и если только критическая ситуация на дороге, это в кувете однозначно машина со всеми вытекающими последствиями. И когда встречные машины поехали, начали отъезжать, то мы успели вот в это окно вырваться. Они далее преследовали нас и бросают уже в разбитое заднее окно, бросают бутылку с зажигательной смесью. Нас чудо спасло в той части, что бутылка не ударилась от твердой предмета, ударилась в мягкую спинку заднего кресла, упала, и мы уже по ходу движения, когда пытались оторваться, мы выбросили эту бутылку, в том числе и с вещами, которые были, потому что это все начало тлеть и гореть. Это я рассказываю, чтобы было понятно, что реально происходило. Потому что после этого начинает говорить, какие молодые люди интеллектуально хотели поговорить с нами. А в действительности ведь у них была одна цель – физическая расправа надо мной.